И всем привет, ребят, с вами Фантом, и по названию видео вы поняли, что сегодня я буду покупать керамбиты Клавы и М9 Bayonet Dragon Glass. По 500 штук каждого ножа. Ну и с прошлого видео у нас вот такой вот яркий инвентарь, сейчас еще раз ярче будет. Давайте, в принципе, уже арканы обычные, Фуриус это, и у нас по цене. И у нас вот эти уже керамбит, Клав, давайте покупать. 1, 2, 3, 4. Нам надо купить так 10 раз. 5, 6, 7, 8, 9, 10. И вот, типа, смотрите, у меня тут ровно 5000 керамбит клавов. Обалдеть, у меня их просто полный инвентарь. Ну и, в принципе, у нас самое интересное М9 Dragon Glass. Это у нас даже дороже вроде бы. Так, это Origin коллекция. И заходим. Покупаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Ну, в принципе, вы все видели. У меня куча М9 Dragon Glass. Обалдеть. Куча керамбит клавов. Самых крутых просто ножей в инвентаре. И всякие крутые ножи еще. Ну, кстати, прошлый видосик тоже посмотрите. Я там покупал все ножи по 50 штук. Думаю, вам понравится. Ну, блин, такой классный теперь инвентарь, но зато у меня минус 2, даже 2,5 миллиона монет. Ну, вроде бы как-то так. Ну, в принципе, ребят, с вами был я, Фантом. Что хочу сказать. Снова я профукал свои деньги. Ну, то есть свои монеты, да. Ну, всем, в принципе, пока.